Всем доброго дня. Сейчас 24 июля 2025 года. Вот такая вот у нас погода. Ну так, сейчас покажу вкратце, что сделали и что будем делать, расскажу. Вот такой решили прудик маленький сделать. Прудик сделали исключительно для кувшинок. Кувшинки у нас это обгладывают карпы. Ну, у меня кусок резины оставался, поэтому я решил сделать такой прудик. Вот они здесь вроде пошли. Так. Вот это место замостили, такую тоже зону отдыха сделали. Тут еще в проекте будет, ну, типа навесик такой будет, ну, тканевый, натянутый. Но это будет потом. Сейчас покажу пруд, основной пруд покажу. И расскажу. Приобрели мы печку, печь-камин. Называется она Fireway фирма. Бруно она называется. Модель Бруно. Уж хотели Гуччо-Арина, но Гуччо-Арина не смогли найти. Ну, порекомендовали такое нам. Вот прудик вот так поживает у нас. Вода прозрачная, это все замечательно. Осетр он плавает, видно его там он, на дальнем плане. Вон он, видно его, плывет. Так, сейчас покажу, что печка из себя представляет. Ну, вот так вот на участке, вот так вот все. Водичка прозрачная в бассейне. Так, вот сейчас покажу, что печка из себя представляет. Здесь немного уже, ну, так не убрано, потому что сейчас работаем здесь. Вот она печка. Повторяюсь, это печка Fireway. Это наша российская компания, но делают в Китае. Ну, так ничего она. Стекло немного закоптилось, мы ее прокаливали на улице. Какого-то дымохода не было тогда еще. Полметра трубы у меня нашел там у себя в гараже. Ну, естественно, она там и стекло закопченное, тяги мало. То есть вот так мы поставили, еще листа притопочного нет. Пока что пол не корябать, сделал бабышки из USB вырезал, чтобы это двигать. Поэтому пока так. Лист притопочный будет стоять, под листом будет 10-миллиметровый этот... Ну, картон, короче, забыл, как называется он. Базальтовый картон, вот. Вот выставляли, вымеряли окно. Сейчас будем резать. Вот он. Ну, видно, да, плохо видно. Вот сейчас снизу просверлю, изнутри сверлом и лобзиком буду выпиливать. То есть выставлял, печку сначала выставил, как она должна стоять у меня. И отвесом кидал центр на трубу. И потом, ну, засверливал и также проецировал это отверстие уже на кровлю. Проецировал, чтобы не промахнуться. Печка стоит 49 тысяч с копейками. Дымоход к ней брал, топовый дымоход. Это, ну, как мне сказали, там я тоже читал про него. Но на сегодня это самый лучший. Это 316 нержавейка. 0,08, по-моему, внутри идет в сэндвиче. И снаружи 0,5. А это вот начало однослойное, одностенное будет. Это 0,8, по-моему. То есть вот так вот. Ну, сейчас покажу, что там внутри у меня. Под этим, ну, на чердаке. Сейчас выйду. Частично фронтон разобрал, то есть заранее все подготовил, чтобы его снять было легче. Вот сейчас покажу, что внутри у нас здесь. Вот я как говорил, вот отвес висит, отвес. Отверстие было просверлено, там сверлышко торчало. Я просто сейчас убрал его и с этого отверстия по отвесу спроецировал на кровлю, ну, чтобы не промахнуться.
Потом я сейчас выпилю, окно выпилю под проходной узел. Вставлю проходной узел и уже отвес спущу до печки, донизу. Чтобы понять, что, ну, что точно я попал, чтобы убедиться. И потом уже, когда проходной узел установлю, потом будем уже резать самое сложное, кровлю резать. То есть у меня проблема, у меня получается, где будет труба выходить, стык двух листов. То есть придется там, ну, некие там эти технические меры делать. Ну, да еще лист, короче, сверху надо будет ставить, чтобы не текло, ну, чтобы перестраховаться. Ну, вот домик этот каркасный, делал сам его. Ну, все нормально, в принципе. Все сухо. Единственное, то только это, окна вентиляционные прорезал буквально там 2 недели назад, когда я проход себе доступ сюда обеспечивал и решил окна прорезать. Давно собирался, но времени не было. Но у меня здесь вот, если видно будет, сплошняком все лежит где-то, ну, по сантиметру зазора. То есть все равно воздух гулял там, но я думаю, не в достаточных количествах он тут гулял. Но решил прорезать, чтобы хуже не было. Ну, так что так, дальше буду снимать поэтапно. Ну, кому интересно, может пригодится, смотрите. То есть вот так вот получается. Поставили притопочный лист. Вот он. Это ковер передвину. Обычная железяка, сталь, покрашена термостойкой краской. А под ней лежит базальтовый картон сантиметровый. Ну, можно 5-миллиметровый было, просто не было. Отвес висит, отвес. Идет проход. Ну, попали плюс-минус, может, там миллиметры какие-то туда-сюда. То есть очень трудно понять. И в крыше, когда делали, вот я в крыше саморезик вернул, не знаю, будет видно, саморезик. Вот сейчас через этот саморезик выкручу сверлом длинным, просверлю насквозь кровлю, чтобы понимать, где у меня вот центр. И тогда уже кровлю я буду резать болгаркой сверху, прямоугольником, кругом хотел, ну не кругом, эллипсом хотел, но эллипсом трудно, не буду резать, буду квадратом резать. А снизу прикручу направляющее и буду дисковой пилой резать. Как-то так. Что получится, покажу. Ну, сам процесс, как делал, не снимал. Погода испортилась. Мы вчера там доделывали, когда уже кровлю пилили, дождь пошел. То есть не до этого было, не до съемок. Ну, так вот получилось у нас. Вот я сейчас, наверное, разжег ее, показать как. Еще раз напомню, печка Fireway Bruno. Это наша российская компания, но делают в Китае. Ну, я думаю, я хотел сначала словенская, по-моему, была. Bruno. Гучарина хотел купить. Ее не нашли. Еще раз повторюсь. Ну, посоветовали эту. Ну, вроде она свои функции она исполняет. Греть будет. Ну, не знаю. Посмотрим. Время покажет. Так она вроде симпатичная. Греть она греет. Горит тоже красиво она. И сейчас тут стекло закоптилось. Ну, оно разгорится, оно просветлится стекло. Это когда уже дрова прогорают, она так коптится немножко. Ну, так нормально. Так что вот так вот у нас получилось. Вот так она выглядит. Ну, так что как-то так.